Движение по улице Сегетской частично ограничили. Речь идет об отрезке между Армейской и проспектом Гагарина. Там сейчас для движения открыта только одна полоса. Общественный транспорт по этому участку дороги не ходит. Маршрутки номер 4, 127, 175, 208, 210 будут ездить по Фонтанской дороге из центра города. В центр по проспекту Шевченко. 10-й троллейбус также будет ходить по проспекту. 11-й прекратил работу. Напомню, с 12 июля по 25 августа из-за ремонта на Сегетской ограничили движение.